Готовы ли вы остановить цензуру на Украине? Спасибо. Уважаемые собравшиеся, сегодня во всех 24 областных центрах и в городе Киеве проходит общенациональный флешмоб, который называется «Новоизбранный президент в каждого». Мы собрались здесь для того, чтобы призвать новоизбранного президента ответить на вопросы и прийти на общественный форум, который состоится 5 марта. Потому что каждый украинец хочет знать, как будет, преодолена, так, как будет преодолен кризис в Украине. Наша мета зробити цей форум новітньою традицією у стосунках між владою і суспільством. Результатом форуму має стати започаткування конструктивного діалогу між новообраним президентом і суспільством. Публічна відповідь лідера країни дає відвідування нової концепції розвитку країни і стане предметом подальшого жорсткого громадського моніторингу з боку суспільства. Организатором форума является общественная компания «Новый гражданин». Организаторами акции в Луганске выступили Восточно-Украинский центр общественных инициатив и литературная группировка «Стан». А также нашу инициативу поддержал арт-кафе «Чарлис Бар», в котором все мы здесь собрались. Цель компании — это усиление влияния граждан на политические и социальные процессы в государстве. Ви повинні це пам'ятати. Щоб президент почув нас і не зміг проігнорувати форум і дав відповіді на всі питання, які цікавлять народ України, аналогічна акція відбувається саме у цей момент ще у 24 обласних центрах та у місті, місті Києві. Цю ініціативу вже підтримали сотні громадських діячів, журналістів, студентів, митців та вчених. Ми... Обращаемся к Виктору Януковичу с приглашением прийти 5 марта 2010 года в Украинский дом в 21.00 и дать ответы на самые важные для Украины вопросы. Мы осознаем, что голосуя на выборах, мы как бы нанимаем президента на работу. Мы платим ему свои деньги и поэтому требуем ответов на главные вопросы развития страны от нового президента. И э, вообще хочу озвучить на его умнейшие вопросы, которые интересуют нас всех на сегодня. Как подавать тотальную коррупцию в стране? Какие экономические реформы нужны? Какой будет зовнешняя политика страны? Как будет реформирована система здравоохранения? Как побудовать конкурентную систему освіти и науки? Как сделать суд честным и доступным? Как удосконалить выборчую систему и модернизировать власть? Как обеспечить обороноспособность страны, в конце концов? Как выйти из экологической кризиса? Как реформировать молодежную политику? Каждому из нас есть что запитать у нашего президента. И самое, самое главное, что делать со свободой слова? Но президент Украины. <как> Почуйте каждого. Чи відповідають Конституції України ваші мовні ініціативи е, стосовно другої державної мови? І чи реально зібрати більшість е, у, у парламенті, щоб, про, щоб провести такі ініціативи? Окей, мене все. Новообраний президент України. Почуйте кожного? Чи... Буде збережено за початковому, за доби президента Ющенко державну концепцію погляду на національну історію, побудовану на україноцентричності. Якщо ні, то поясніть, яким чином ви намагатиметеся духовно об'єднати весь український народ від заходу до сходу, від півдня на північ. Новообранный президент. Услышьте каждого одного из пересечных грабанин Украины. Будет ли продолжаться практика при вашем президентстве, когда пенсионеры, дети войны осуживают свои пенсии через суды, военные пенсионеры, милиция. Или эта практика найдет свое развитие и дальше, когда мы уже зарплату будем получать через суды, или же получать сдачу в магазине с помощью милиционера. Да и еще. Желаете ли вы при в своем президентстве на памятнике Голодомора повесить еще одну табличку не только 33-й год, но предположим и несколько годов из 2000-х годов. 2000 годов. Новоизбранный президент. Услышьте каждого. Когда будет ликвидирована комиссия по контролю за общественной моралью? Все. Виктор Федорович, когда будет русский язык вторым государственным? Вы нам уже обещаете, обещаете. Но когда все-таки он станет государственным? Спасибо. Новоисполненный президент, услышите каждого. Виктор Федорович, спасите издательский бизнес Украины. Предыдущая власть, несмотря на свою национальную ориентированность, ничего не смогла сделать для спасения украинской литературы. Что можете сделать для этого вы? Новоизбранный президент, услышьте каждого. можете ли рассказать более подробно, в чем заключается реформа местного самоуправления? И какие выгоды получит от этого как раз каждая из областей на, собственно, саморазвитие? А не то, что мы кормим и датируем постоянно Киев, который все растет и растет. А такие города, как Луганск, Пусть, Полтава, не развиваются до уровня областного центра. Спасибо. Новоизбранный президент, слышите нас, когда в Украине будет доступное жилье? Новоизбранный президент, услышите нас. Скажите, пожалуйста, будет ли магистратура два года? Если будет, зачем? Мне это волнует. Новоизбранный президент. Прошло 18 лет, а здравоохранение как топталось, так и творчество на месте. Если через год не будет никаких результатов, я не буду считать, что вы президент, который занимает свое место. Ответьте, когда начнутся реформы здравоохранения? Новоизбранный президент, услышите каждого. Когда по сберкнижкам, выданных еще в советские времена, будет компенсация? Пусть это будет, как была практика лет пять назад, погашение долгов по квартплатам. Следующий вариант, может быть, из этих денег, которые остались у миллионов граждан Украины. Идет хотя бы частичное погашение за обучение детей в техникумах, вузах. Ну, допустим, 50%. Еще можно? Да. да. И следующий вопрос. Предложение. При президенте Ющенко одно время работали в каждом областном центре приемные президента где любой гражданин Украины мог прийти и обжаловать действия неправомерных чиновников. Будет ли в вашей администрации возглавлена эта практика, что это, возможно, один из вариантов преодолеть бюрократию, коррупцию в органах власти. В каждом областном центре должна быть приемная президента. Пане президенте, в мене є запитання. Чи будуть скасовані попередні укази президента Юченка щодо визнання вояків з героями учасниками водовольних змагань, Чи буде скасований указ президента Юченка щодо визнання бандери та шовкаючими героям України? Дякую. Шановний новообраний президент, скажіть, будь ласка, чи будете ви підтримувати розвиток та захист української мови? Відродження історичної справедливості, розвиток духовності та культури України Малій Сергій, член мене запитання, чи подовжить термін перебування Чорноморського флоту, пан Янукович, на посту президента України? На ви президент, зусиль кожного. Не могли б ви написати слово «інагурація»? Спасибо. Вапроса правозащитники центра Галасійка. Дякую, можна. У мене до вас два питання. Перше питання повинно бути започатковувати непопулярні міри в наш серед громадськості, зокрема адміністративно територіальну реформу. І друге питання: коли ви почнете і чи готові ви скорочувати кількість державного апарату, яка у нас зараз на сьогодні в Україні? Дякую.